Добрый. Ну, разные, бывают. На... Бываю разные. Привет. А, на какие темы общаетесь? Какое-то странное начало. Ну, мало ли вдруг какие-то темы, вас, которые есть. У вас есть, есть какие-то запретные, неподходящие темы. Да, конечно. У каждого человека есть темы, на которые не общаются. Давайте люди. тогда определимся с темами, на которые мы не будем общаться. Так же, что а... Да, давайте, давайте определимся. Слушай вас. Я не смогу, например, общаться по поводу физики. Квантовой, а, я так и знаю. Квантовой, квантовой механики. Ну что, ж, все да. пропало, значит, не удастся нам не сложится общение Я-то выдающийся м -м, физик современности, ландау а Ландаума. что фамилия. Вы Физика, нобелевский лауреат все-таки. Лев. Ну, вот зовут прям, меня Лев прям Ландау. Не, прям не краснеете. Ты что же должен краснеть-то? Олег Ландау? Лев. Лев. Вы не знаете, кто такой Лев Ландау? Проверяете что ли? Нет, не знаю, поэтому и смотрю. А ну да, вы же не общаетесь на тему физики, понял? Не сильно вы похожи, но не знал, не Тем знал. Тем более того, я уже Лундар. Ну да, да. Ну, Довольно-таки мне... давно. Хорошо сохранились. Меня отпускает Всевышний, который, как казалось, есть иногда пообщаться через средства, так сказать, электронной связи с людьми. Ну, я понял, это ваш циф... цифровой скин, грубо говоря. Ну, вот хорошая. В мои времена просто еще не было таких вот было, было. дефиниций. Было в ваше время при... Да такое. У все аналоговые фантасты, аналоговые. Уже давно... Что вы? фантасты давно уже придумали искусственный интеллект. Да что вы, у нас все было аналоговое. Ну, не от слова, анал, конечно. Ну, я понимаю, что не от слова, она анал. Но фантасты уже давно говорили за искусственный интеллект. Я металл, я жду, я с трудом знаю. Все, цифры больше. А, так, буква это есть часть цифр, а цифра это часть буквы. Не знал. Вот видите, всю жизнь прожил. Нобелевскую премию получил. Но думал, что но это да. все-таки отдельные, отдельные да. символы. А, а если серьезно, есть тема, которая вас интересует? Конечно, Чем вы все зависит от того, откуда вы. Я город Одесса, Украина. А у меня написано просто Испания. Випианы. У mm. меня несколько VPN идет. Ну, судя по тому, это как это вы начали как нашу -а. беседу, вы. Чуть-чуть по-разному. Что-что? Чуть-чуть по-разному, VPN- это так, я обобщаю. Да, ну, я подозревал, Но... что вы откуда-то из тех краев, честно говоря. Не, ну, и, то, что я из Украины, да, вы подозревали? Да, ну, манера начала разговора, характерна для э, очень многих украинских блогеров. Я не блогер, к счастью, или, к сожалению, не знаю. Ну, я думаю, у вас бы получилось, вы достаточно уверенно держите любой разговор. Не совсем не скажу. Но, возможно, нет, но не хочу. Ну, может быть, этого. кроме но... физики ядерной. Мне моя профессия вполне импонирует и привлекает. А кем вы работаете? Я инженер-программист. Я понял, откуда цифровой скин. Так сказать, кожа но... цифровая. Но про скин я еще читал очень давно, когда я еще не был программистом и был ребенком в фантастических книгах. Ну вот человек молодой достаточно, и ваши фантастические книги могли быть написаны не так уж давно. Ну Стругацких я бы не сказал. У Стругацких есть цифровой скин? Нет, но они же фантасты. Фантасты. Ну вот, но они были, они писали давно. Давно-давно, но я не встречал у них ничего о цифровых скинах. Я из города Харьков, не буду вам морочить голову. А, ну, у вас тоже написано, в принципе, «Правда, Россия» у вас написана. Ну, я русским говорю, что это из-за средств радиоэлектронной борьбы, что я живу в Белгороде. О, знакомо, я, в принципе, в основном так же говорю. Когда у меня, я выключаю VPN, и, в принципе, у меня показывается, что я тоже с Россией. Мне значительно легче это делать. Я-то хоть про Белгород что-нибудь знаю, он рядом со мной. А, ну, мне в принципе немножечко можно понять, а, когда я начинаю говорить, что в Харьков ездили на рынок, потому что ну у нас ничего же не было, у нас не было фирмы. Мы ехали в Харьков закупиться. А из Белгорода, а, ну да, ну да. Конечно, так, так ну, конечно, просто... так так оно и было. На самом деле, у меня есть э, друг с Белгорода, ну как, он не говорит, что он с Белгорода, он говорит, что он с Белгородской Народной Республики. А, Они сегодня да, только вот... что уронили кап на своей территории. Летел, ну, летел вот, пан. На... По... Но тем не менее, два, два сегодня по центру города уже прилетело, и там очень много пострадавших, больше 40 человек. Ну, вот у нас вчера, точнее у получается... Ночью, с... У вас ночью было крепко. Да. А у нас, у нас ночь прошла более-менее тихо. Ну, как раз самый знаменитый рынок в Одессе в один знаю, из я попали. Я знаю, я читал, я знаю. Ненавижу его, вот просто вот аж вот тут вот ненавижу, но жалко. Я, честно сказать, так... в Одессе был на седьмом километре. Ой, на седьмом километре, господи. На привозе, только когда я был совсем юный, а это было давно. А уже в достаточно зрелом возрасте я там и не бывал. На, на, на седьмом километре бывал, а на. Привозили. Ну, я эти два рынка не любил, не толчу. Вы думаете, привозили. здесь, в Харькове, на Салтовке, кто-то любит Барабашова, как говорят в Одессе. Таки не знаю. Таки не знаю. Не. Точно, Делайте так мне же, как, не точно так же, как вы не любите рынки, которые у вас, потому что там ну, муравейник просто. Да, да. Ну, меня в детстве просто родители туда таскали постоянно, поэтому я так вот. Что-нибудь купить, да? Ну, понятно, там ну, же это ужасно, это ужасно. Я ну, все время, почему же мы можем в супермаркет пойти, там быстро, с тележечками интереснее? Ну, короче, как-то так. Ну, как-то так, да. Но я скажу, что Барбашова они тоже сожгли достаточно крепко от него. Ост не осталось и половина. Сожгли, к чертям. я пидорасы они все не уничтожают. Я должен сказать, что мы в прямом эфире и ругаль здесь не, не очень приветствует. А, извините, тогда. Ну, тогда я скажу, тишина. Как саранча себе ведуть, просто все уничтожають на своєму путі. Це просто як из одні з паразитов паразитів на нашій навіть не буду з вами сперечати. Честно. Це дуже супер, і мені дуже приємно було з вами поспілкуватись. Мені сподобалось про те, що ви ä, проговорили про Нобелівського лауреата. Я, хоча прочитаю про нього, буду трошечки більше знати. Він Просто де, деяких... насправді. І ніколи не цікавився деякий час свого життя е е працював в Харкові. Угу. Ну, я сто... трошечки прочитаю. Mm -hmm. я, я вважаю, мені просто трошечки не пощастило з викладачами в свій час, і я не зміг е е зацікавитись фізикою. Хоча в мене є mm -hmm. здатність до точних наук, але ну так вийшло і вже і не збираюсь. Мені влаштовує бути програмістом. Ну, це гарна і... професія, але ну, навіть не буду скорееся. Згоден. Добре. Добре, хай вам щастить, Тихої вам ночі. І слава і вам. слава Україні! Навзаєм. Хай. Слава Україні. Ну, це приємна розмова. Почали російською, закінчили українською. Як зрозуміло, що свої, то й перейшли на українську. Ось зверніть увагу, друзі, який це маячок мова. Свій чужий. Це маркер. Тому ті, хто сьогодні ще погано послуговується українською, будь ласка, напряжіться, переходьте на українську.